Черное озеро. Казанская Лубянка. Улица Дзержинского, проходящая вдоль парка Черное озеро, с первых лет советской власти известна располагавшимися здесь зданиями НКВД, а затем КГБ и МВД. Тысячи лет люди жили в избах, хижинах, чумах. Это были дома в один единственный этаж. Палисадник, ветка сирени в окне, дети на траве. Но грянула урбанизация. Горожане переселились в многоэтажки, и квартира на первом этаже стала клеймом неудачников. Получив заветный ордер на жилье, многие рыдали, если видели в графе «этаж» цифру 1. Вечно задернутые занавески и окна с решетками, автомобили под самым носом, шум улицы, сырость из подвала и холод из подъезда. И это только малая часть тех неудобств, которые приходится терпеть невезучим жильцам. И поэтому квартиры на первом этаже всегда ценились меньше и стоили заметно дешевле, чем такие же, но выше по лестнице. Но с развитием частного предпринимательства и мелкой торговли отношение к квартирам на первом этаже поменялось. В новых домах первые этажи стали строить специально под магазины и офисы, а жилые квартиры в хрущевках и сталинках стали покупать и переоформлять под нежилые, разные конторы или небольшие мастерские. А помещения окнами на улицу в людных местах стали пользоваться особенным спросом. В них после ремонта размещают магазинчики, лавки, аптеки, пекарни. Это обычная казанская пятиэтажка, но в людном оживленном месте на первой линии возле крупного рынка. На первом этаже со стороны улицы не осталось ни одной жилой квартиры, все они выкуплены и переделаны. Сейчас здесь размещаются мини-офис банка, магазин для ремонта, пекарня, мясная лавка. В таких магазинчиках и офисах, как правило, находится один или два продавца или сотрудника. Во многих из них нет ни охраны, ни сигнализации, ни камер видеонаблюдения. Частные предприниматели экономят на чем только можно. Треугольник и чай, пожалуйста. «5 апреля 2011 года в магазине кулинарии на улице Чуйкова в Казани было многолюдно. За столиками перекусывали посетители, домохозяйки подбирали полуфабрикаты на ужин. Два обычных парня лет 25-30 купили по пирожку с картошкой, расплатились металлическими монетами по 5 рублей. Около 4 часов дня один из парней вернулся в кулинарию. Других покупателей в это время в зале не было. Парень подошел к прилавку, поздоровался и попросил продать ему пирог-сметанник. Продавщица Гелюсар наклонилась за пирогом. Когда она достала сметанник, покупатель уже стоял рядом с ней за прилавком. В руках у него был предмет, похожий на пистолет. Налетчик понял, что охрану не вызовут, и залез к Гелюсе в карман халата. Он забрал всю выручку, 5000 рублей, и потребовал отдать остальные деньги. Продавщица стала уверять, что она все держала в кармане, так было легче рассчитываться, и никакой другой наличности нет. Парень силком отвел молодую женщину в подсобку и затолкал в туалет. Продавщица услышала, как какой-то другой мужчина из торгового зала крикнул, что нашел тревожную кнопку. Через несколько минут все стихло. Когда продавщица смогла выбраться из плена, то обнаружила разбросанные личные вещи и документы из своей сумки. Кошелька с наличными, около 1000 рублей, и банковскими карточками не было. Женщина позвонила владельцу магазина кулинарии и сообщила о нападении. В магазин кулинарии выехала следственная группа отдела полиции номер 6 Савинова УВД Казани. Сотрудники опросили потерпевшую, собрали отпечатки пальцев и ладоней, исследовали следы обуви. Выехали всем отделом, грубо говоря. Там не только весь отдел, там, по-моему, всех послали. И уже по приметам пытались установить. Быстро не получилось. Но следственная машина даже не успела разогнаться. На следующий же день, 6 апреля, в полицию вновь поступил звонок с первого этажа. На этот раз был ограблен магазин-офис по продаже окон и дверей на улице Восстания.
совсем недалеко от места первого нападения. Это помещение практически не охранялось. Днем в офисе был только один менеджер Рената. Все шло как обычно, зашли несколько потенциальных заказчиков, интересовались расценками на окна и двери. Около половины второго в магазине появились двое парней. Выглядели обычно, один пониже, другой повыше. Одеты в черные куртки, низко надвинутые черные вязаные шапки. Тот, что пониже, попросил рассчитать стоимость стандартного окна. Менеджер объяснила, что замена окна будет стоить примерно 9-12 тысяч рублей. Уточнив цену, покупатели вышли, но вернулись минут через 15-20. В офисе никого, кроме менеджера Ренаты, не было. Девушка разговаривала по телефону. Как только она положила трубку, один из парней подошел сзади и обхватил ее рукой за шею. В ладони у него был зажат пистолет. Парень сказал ей: «Успокойся, не кричи, где деньги?» Рената ответила, что вчера была инкассация и денег нет. Парни стали искать наличность, открывать ящики, раскидывать документы. Один из грабителей увидел на руках девушки золотые украшения и потребовал их снять. Рената отказалась это сделать. Парень разозлился, стал кричать, что все равно отберет золото. Девушка снова не подчинилась. Тогда грабитель потащил ее в сторону туалета, затолкнул туда и снаружи задвинул дверь столом. Через несколько минут в офисе все стихло. Вскоре вошла покупательница. Она услышала голос Ренаты и помогла ей выбраться. Менеджер обнаружила, что в офисе все перевернуто, а из ящика стола пропала небольшая сумма – 400 рублей. Исчез и ее личный кошелек, где лежало 1500. В офис тут же выехала очередная опергруппа из отдела полиции номер 7 Гагаринский УВД Казань. И вновь опрос потерпевшей, отпечатки пальцев и ладоней, следы обуви. Стали проверять все версии. Во-первых, первая версия – это ранее судимые, проживающие в этом районе. Но учитывая, что деньги были похищены небольшие, то есть люди не были специально, не готовились к этому, а чисто шли, увидели магазин, открытый, никого нет, заходили и нападали на людей. 7 апреля в отдел полиции Гагаринский поступил звонок о новом разбойном нападении. Это был третий вызов за 3 дня. В этот раз нападавшие облюбовали вещевой магазин, снова на улице Восстания. В этом магазине, как и в офисе по продаже окон и дверей, не было ни охраны, ни тревожной кнопки, ни камер видеонаблюдения. У одного черный пистолет с коричневым, у одного серый пистолет. Ударили, да, мне зуб выбили зуб. Да, по голове ударили, по лицу, все. Телефон сорвали с рук. Женщина утверждает, незадолго до нападения оба злоумышленника заходили в магазин в качестве покупателей, примеряли куртки, а заодно, по всей видимости, изучали обстановку. Я по телефону разговариваю, они мне телефон сорвали, тихо, давай снимай золото, давай деньги, все вот так. Заперли меня в туалете, все сняли, все золото. Проверили всех ранее судимых, стали проверять из других районов, тоже ранее судимых, стали проверять всех по описанию, никто не подходил. При этом опрашивали ранее судимых, все не видели ли, не знают ли этих людей. Оказалось, что никто этих людей ранее не видел и не знал. Хозяйке вещевого магазина налетчики нанесли самый ощутимый урон. Кошелек с личными деньгами, выручка магазина, которую они нашли в тумбочке, золотые украшения. Все это потянуло на сумму 42 050 рублей. Единственное, что утешало хозяйку, это то, что она вымылила у грабителей свое обручальное кольцо. И еще, после всего произошедшего, она нашла на полу, видимо, оброненный в пылу борьбы, золотой кулон. Отдел полиции номер 7 Гагаринский. Когда 8 апреля в полицию поступил очередной звонок о разбойном нападении, стало ясно, что в Казани на небольшой территории образовалась аномальная преступная зона. В офисе туристической фирмы находились два менеджера – Екатерина и Ольга. Около часу дня посетителей не было. В это время в офис вошли два молодых человека. Один подошел к столу Ольги, другой к столу Екатерины. Налетчики направили в лица женщинам пистолеты и потребовали ключи от сейфа. Напуганные менеджеры сказали, что ключи есть только у начальства.
К сожалению, кнопкой по вызову полиции данной турфирмы не оборудована. Они, соответственно, позвонили уже после того, как ушли злоумышленники. Парни схватили женщин за руки и отвели в подсобку. Там они увидели сейф и сказали, что если им не дадут ключи, они начнут стрелять. Ольга и Екатерина были сильно напуганы. На одной из записей, это магазин оружейный, вышло, что одна говорит, вот они же, говорит, вдвоем выходят с этого магазина. Такие улыбающиеся, довольные, очень такие дерзкие. Ждали еще разбойных нападений, таких дерзких, потому что были разбойные нападения. Наши уже отправили ориентировки по соседним республикам, так как предполагали, что, возможно, еще не местные. Отпечатков на месте преступлений было много. Эксперты исследовали следы пальцев, ладоней. Стало понятно, что иногда налетчики использовали трикотажные перчатки. По описаниям потерпевших специалисты составили фотороботы. Задержать грабителей по горячим следам не удалось. Сроки предварительного следствия по делам об ограблениях были продлены. Эксперты продолжали исследовать улики, следователи искали свидетелей, изучали материалы дела. Версия, что это были гастролеры, была не на последнем месте. 4 преступления подряд в одном районе и внезапное исчезновение налетчиков. На автовокзале, железнодорожных станциях и КПП на автодорогах было усилено патрулирование. У всех подозрительных мужчин проверялись документы, но никого задержать не удалось. И тут у сотрудников полиции появились важные оперативные данные. Видео с камер наблюдения и фотороботы проверили по специальной оперативной базе. Компьютерная программа называется «Сова». Фотографии загоняет оперативники, и там уже по всей России начинает выискивать подобных людей. И вот только по этой сове вышли вот то, что они с Башкортостана. 29 апреля и 1 мая 2011 года в родной Уфе были задержаны неоднократно судимые 31-летний Александр Кайбушев и 28-летний Руслан Гильманов. Их арестовали по подозрению в нападении на уфимский магазин куриных полуфабрикатов. За ним следили, те совершили преступление, и уже их после этого задержали. Вот, там прям целая операция была задержания. Ну, там уже они с поличным, грубо говоря, их задержали. И прям с оружием, со всеми этими. Так как они задержали их первыми, они уже предъявили обвинение, там у них более 20 фактов. Соответственно, было решено, что мы будем параллельно работать. Как нам оперативники сказали, были несколько дел еще аналогичных в Оренбурге. Поэтому было решено, что мы начинаем работать как Татарстан, так Оренбург и Башкортостан, все параллельно. В столице Башкортостана было выявлено еще 23 похожих эпизода. Итого в Уфе Кайбушеву и Гильманову предъявили обвинения по 24 разбойным нападениям. Магазины и офисы подбирались по той же схеме, что и в Казани. Маленькие, плохо охраняемые, с небольшим количеством персонала. В Уфе пострадали офисы оконной, дверной и туристической фирм, мясной, продуктовый, овощной магазины, ларек бытовой химии, салоны трикотажа, обуви и десятки других торговых и офисных точек. Кайбушев и Гильманов не гнушались никакими суммами. В Уфе они забирали у предпринимателей от нескольких сотен до десятков тысяч рублей. Грабители не брезговали и вещами, уносили сотовые телефоны, кошельки, сигареты, бутылки с водкой и коньяком. Как выяснилось, гастролеры из Уфы не поленились ездить и в Оренбург. Здесь они поживились на 5 торговых точках. Руслан Гильманов родился в одном из районов Башкортостана. В школе учился посредственно, дрался, хулиганил. Неусидчивый и раздражительный парень, после школы получил профессию паркетчика. Несколько лет проработал по специальности. В армии не служил, получил освобождение по состоянию здоровья. Занимался боксом. Хотел работать в МЧС, но его не взяли из-за плохой характеристики. Поссорился с девушкой. На фоне проблем Гильманов замкнулся в себе. Появились мысли о суициде, впал в депрессию, лечился у психиатров. Получил первый срок, затем второй за грабеж, угрозу убийства. После освобождения нигде официально не работал.
Александр Кайбушев также родился в Башкортостане. Примерным поведением не отличался. После школы поступил в вуз, но доучиться не сумел. С женой развелся, в семье осталось 2 малолетних детей. Имел несколько судимостей. После освобождения из мест лишения свободы нигде не работал. Лидером был Руслан. Это однозначно. Это было видно сразу, вот как только я у них появилась, с ними стала общаться, разговаривать. Руслан, он весь как на ладони. Вот с ним разговариваешь, вроде и как на ладони с ним говоришь, вроде он и простой, но при этом хитрый, очень хитрый. А Саша, он, скорее всего, ведомый. Вот ему сказали, надо идти, он пошел. Ему сказали, надо ехать, он поехал. Но что скажут ему, то он и сделает. Я еще задавала ему вопрос, а если тебе Руслан скажет прыгнуть, будешь прыгать? Он говорит, возможно. Кайбушев и Гельманов приехали в Казань поразвлечься, собрались сходить в аквапарк. Автобус пришел в столицу Татарстана в 3 часа ночи. Александр и Руслан тут же пошли в ночной клуб, где спустили все деньги. Ну, люди действительно не хотели просто работать. Не хотели. Тоже неоднократно спрашивала, я говорю, у вас же и ребенок вроде есть, семья, вот. Ну почему? Много денег не заработаешь, а на малый мы не согласны. После ночного клуба у лихих парней из Уфы денег осталось только на пирожки. Увидев, что в магазине кулинарии народу немного, они тут же решили проблему с наличностью. На украденные деньги они сняли квартиру посуточно. В следующие 3 дня экскурсия по Казани проходила по первым этажам, где располагались офисы и магазины. В Казани Гельманов и Кайбушев были в первый раз. Город не знали. Объекты для нападения выбирали случайно, ближе к месту съемной квартиры. Позже на допросах они даже не могли назвать адреса ограбленных магазинов и офисов. После 4-го налета парни решили поменять место гастролей и поехали в Набережные Челны. Там, в ломбарде, заложили золотые изделия и вернулись домой, в Уфу. Уехали потом с награбленными в Челны. В Челны мы тоже выезжали по этим ломбардам, где они сдавали. Приемщики с ломбардов тоже их опознали. Там абсолютно, 100% доказательства были. По всем 4 эпизодам казанский оперативник привез из Уфы явки с повинной. В июне 2011 года Следственное управление УВД Казани объединило 4 уголовных дела в одно производство. Дело Гельманова и Кайбушева пришлось расследовать одновременно в Оренбурге, Уфе и Казани. Договорились, что вещественные доказательства по делу, это у нее изъято были обувь, а у нас были следы обуви, шапки, потому что это была весна, а нам нужно для проведения ДНК все какие экспертизы они назначали, все вещдоки, согласие с их общего согласия было договорено, что мы забираем себе, так как они уже экспертизу провели, а потом мы передадим также Оренбургу. Я с ними работал в изоляторе. То есть я приехал, мне разрешение на работу выписал следователь, и с ними мы разговаривали в следственном изоляторе, в следственной комнате. Такие дерзкие, они не боялись ответственности, то есть они знали, на что идут. Они оба ранее судимые, шутили еще. Один жил напротив следственного изолятора, буквально там в скольких метрах. Сейчас, говорит, на свой дом смотрю. Ни в чем они особо не раскаивались, только единственное раскаялись, что попались. Казанские эксперты продолжали исследование улик. Отпечатки пальцев идентифицировать не удалось. А вот следы на местах преступлений могли быть оставлены трикотажными перчатками, которые нашли у подозреваемых во время обысков в Уфе. При задержании в Уфе у Кайбушева был изъят пистолет, который использовался при нападениях. Второй пистолет Гельманова был найден в его гаражном кооперативе под матрасом. Как выяснилось в результате баллистических экспертиз, газовый пистолет Кайбушева не являлся огнестрельным оружием, был неисправен, так же, как и пневматический пистолет Гельманова. Но по форме и размеру они были очень похожи на настоящее огнестрельное оружие. И, конечно, пострадавшие воспринимали пистолеты как вполне реальную угрозу своей жизни. Если человек относится к этому оружию, к любому, к пневматическому, как к оружию, то это уже разбойное нападение с применением оружия. То есть считается настоящее, не настоящее, это не суть важно. В любом случае это разбой, это уже совсем другая. Грабеж тяжкая статья, разбой еще
Следующий дальше уже убийство и терроризм. Вначале они, конечно, вообще с нами не шли на контакт, они не захотели со мной разговаривать. Докажите, что мы были в Казани, после этого будем разговаривать. Я говорю, хорошо, у нас есть видеозапись, только после того, как мы просмотрим. У нас видеозапись была с собой, оперативники нам помогли, мы все это им показали. Только после того, как они это все увидели, и когда я им показала, что у нас есть и следы, пока экспертиза не была проведена, но мы так сверили. Я говорю, посмотрите, шапки у вас изъяты, ДНК, мы все докажем. После этого контакт у нас с ними состоялся. Они признательные показания нам сразу же дали, написали явки с повинной. Налетчики заставили изрядно потрудиться правоохранительные органы 3 регионов России. Следственные и судебные процессы в Оренбурге и Уфе длились очень долго. В июне 2012 года преступникам вынесли приговор по 24 эпизодам в столице Башкирии. В октябре 2013 свой вердикт вынес суд в Оренбурге по 5 эпизодам, прибавив неотбытые годы по уфимскому приговору. В итоге на следствие в Казань Кайбышев прибыл уже со сроком в 11,5 лет лишения свободы. Гельманов – 12 лет лишения свободы с отбыванием в колонии строгого режима. Зайдя в магазин, мы сначала купили пирожки, после этого вышли, поели пирожки. Снова в Казань гости из Уфы попали только через 3 года, весной 2014-го, но уже как осужденные под конвоем. В столице Татарстана им предстояло участвовать в очных ставках, следственных действиях и судебном процессе. На очных ставках все потерпевшие уверенно опознали налетчиков. А вот Гельманов и Кайбышев ограбленных женщин вспомнить не могли. Еще бы, ведь в разных городах на их счету были десятки таких преступлений. Но во время следственных экспериментов налетчики на месте показали все, что происходило в Казани в апреле 2011 года. Приехав в Казань, совершив один разбой, они снимали квартиру, которая посуточная, с девушками отдыхали, в ресторане отдыхали. На следующее утро, проснувшись и поняв, что у них нечем платить, они вновь шли на разбой. В конце марта 2014 года следствие по 4 эпизодам о нападении в столице Татарстана было закончено. Спустя 3 года после нападений в Новосавиновском суде Казани начался процесс по делу Гельманова и Кайбышева. По совокупности преступлений путем частичного сложения наказаний казанские эпизоды потянули на 6 лет лишения свободы каждому. Эти годы присоединили к неотбытому наказанию по приговору суда в Оренбурге. Кайбышев и Гельманов вели себя достаточно уверенно в зале судебного заседания. Мне кажется, их уверенность была вызвана тем, что совокупность доказательств, она в полном объеме подтверждала предъявленные им обвинения. Потерпевшие однозначно и категорично опознавали и Кайбышева, и Гельманова. Потерпевшие без каких-либо сомнений и колебаний указали на них как лиц, совершивших разбойное нападение. И вся иная совокупность по делу доказательств, она однозначно доказывала их причастность, их виновность в данных инкриминируемых преступлениях. В мае 2014 года Новосавиновский суд Казани вынес окончательный вердикт. Александр Кайбышев за свои похождения в 3 городах по совокупности получил 14 лет и 6 месяцев лишения свободы. Руслан Гельманов – 15 лет лишения свободы. Судебная коллегия Верховного суда Татарстана отклонила апелляции осужденных. Приговор остался без изменений. Сегодня Кайбышев и Гельманов отбывают наказание в колонии строгого режима. Но владельцам магазинов, имеющих торговые площади на 1-м этаже, стоит задуматься, готовы ли они рисковать жизнью ради прибыли.